Ну вот, друзья, мне удалось подойти еще ближе к семейству дроздов. Посмотрите, какие они красивые. Кто-то поднял тревогу. Ну ладно, наслаждаемся в тишине этими замечательными райскими птичками. Кормят детеныша маленького светлого. Детеныш похож на кукушку. Но это, наверное, на первый взгляд. Спрятался. А что у нас дальше? Вот здесь папа с мамой кормят свое чадо. Пушистое и крылатое. О, даже два птенца получают еду от папы и мамы. Вот, несмотря на городской шум, дрозды в Подмосковье чувствуют себя просто великолепно. Нет, в ветках мы дроздов не увидим, только на тропинке. Ну вот небольшое знакомство с дроздами. Друзья, подписывайтесь на мой канал. Не забывайте, что самое главное для нас — это природа. Удачи!